У ребенка постоянный насморк и кашель, даже если нет вируса, это может быть аллергия. Вроде бы ребенок здоров, но сопли постоянно стекают по задней стенке. Кашель тянется неделями, сопли не проходят, а врачи постоянно выписывают таблетки и сиропы. На самом деле это может быть аллергия. Организм ребенка перегружен, обычная пыль или еда запускают воспаление или отек слизистой. Никакие капли не решат проблему, если мы не уберем источник внутри. Я, нутрициолог Лилия Стародубцева, на своем бесплатном вебинаре расскажу, как избавиться от постоянного насморка, кашля и аллергических проявлений. И для того, чтобы попасть на мой вебинар совершенно бесплатно,